Всем привет! Это выживание версии 0.7.2.6. И сегодня я хочу попытаться достроить дом. Так, для начала надо будет отдохнуть. Так, что у нас с костром? Или, наверное, давайте сбегаем за деревяшками, которые там остались. Я буду проматывать процесс стройки, потому что я думаю, что вам не так будет интересно смотреть, как я туда-сюда ношусь. Так, где-то здесь я рубил. Очень сильно устал, ладно. Вот, дождик начался. Так, давайте попьем. Нужно сразу же поедим. Пустой. Ладно. Итак, продолжим строительство.
Теперь нам надо две большие палки. Так. Вот, наверное, одна. Маленькая. Не понял. Куда дел? Так, это первая. Прошу прощения, что прихворал. Так, это не то. Там маленькая. Вот. Где у нас веревка? Это не то. Это не то. Короче, черт разбери. О! Упс. Так. Раз. Два. Просто не видно. Так. Так. Че, я просто не туда поставил? А, вот оно. Понял.
Неправильно. Ладно. Да, ё-моё. Так и знал, что все равно. Итак. Угу. Так. Ладно, пока здесь оставим. Теперь. Так, нам надо первым делом сделать следующее. Переправляем. Так. Так. Раз.
Так. Так. Ай, ё-моё. Опять. Так, так. Мгм. Да что ты. Одну штуку и еще где-то должна быть одна, не только. А вот вторая. Так, не то. А, это топор разлетелся. Серьезно? Угу. Ладно, надо топор сделать. Итак. Чувак, тебе надо покупаться, ты уже штаны все уделал.
дальше. Татуха. Витамин В. А где у нас витамин В? Давай-ка вот это вот скушаем. Так, даже не знаю, где брать витамин Е. Б, то есть. Витамин Б.
нам надо? Где у нас? Это глина. Это раз, два. Сейчас перенесем сюда костерчик. Так, факел, инструмент, факел, крафтник, нету веревки, понятненько. Веревку. Сначала веревку. Так, теперь факел. Факел. Понял. Так. Это. Так. Да что ты.
4. Что такое? Да ладно. Еще не даст построить. Офигеть.